Я модель. Я модель. Я модель. А -а -а! Какая шубка? Какая шубка продаешь? Да, вот смотри какая. Беленькая, красивенькая. А сколько стоит? Пятьсот. Беру. Сто, двести, триста, четыреста, пятьсот. Вот, держи. Такая шубка, такая шубка. Всем девочкам на зависть. Эй, ты что? Они же не настоящие. Ну извини, шубка тоже, искусственная. Кто? Если бы у меня была мандаринка, я бы с тобой поделилась Ах, что у тебя нету мандаринки! Привет! Привет. О, какая хорошенькая девочка! А как тебя зовут? Забыла. Как это забыла? Да ее Изабела зовут. Просто она так произносит. Кто съел груши? Не, Не знаем. знаю. А еще хочешь? Хочу. Интересно, бывают ли таблетки от голода? Да, бывают, но только они большие. Да, да ничего, главное же, чтобы помогали. Они помогают. Ну так, ну так что же за таблетки такие? Котлеты. Самая лучшая диета не есть после шести. А после семи уже можно? А я себе купила новый соковыжималку, но она сломалась. Так сколько же ты сока успела выжать? Чуть-чуть яблочного, чуть-чуть апельсинового. А на березе все обломалось. Девочки, икаю уже три часа, сказали пить только воду, издеваются. Теперь, когда Икая, еще и булькаю. Я знаю, ты квандо, дзюдо, бокс. Ого! И многие другие страшные слова. <звы> Интересно, что дальше? Луна или Париж? Что за глупый вопрос? Это. А что у тебя с рукой? Что случилось? Представляешь, я пылесос ключа, а он мне как даст током. А тогда с ногой что? Ну я же должна была что-то сделать. Я ему как дам... С Владом не дружишь, он вон какой, каждый день за тобой портфель из школы носит. Да ну его дурака, у меня этих портфелей уже 200 штук накопилось. Она, а клубничка красненькая. Красненькая, Аня. И с черными пятнышками? Но бывает и с черными пятнышками. И с усиками? Ты что? Опять божьих коровок наелась? Привет. Привет. Ты на какой улице живешь? Я дома живу, а на улице гуляю. Ангелочки это такие послушные детки, у которых вырастают крылышки. А есть еще и вредные детки, у них вырастают рожки. Фух, еще не выросли. зарабатывать 10 тысяч долларов, как мой отец. Твой папа зарабатывает 10 тысяч долларов в месяц? Нет, но он тоже об этом мечтает. А мой папа самый смелый и самый красивый. Он может забраться на самую широкую гору без страховки. Он может переплыть самую широкую реку, полную крокодилами и пираньями. Он может побороть голыми руками льва и медведя. Но на самом деле он моет посуду, стирает носки и выносит мусор. А у меня в семье все бедные. И мама, и папа, и шофер, и шеф-повар, и даже садовник. Здравствуйте. Возьмите меня, пожалуйста, ну пожалуйста, пожалуйста, вас умоляю я, пожалуйста, пожалуйста, ну пожалуйста, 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 жду звонка. отметьте меня, пожалуйста. Я хорошо буду ходить, танцевать, позировать. Живу Вы обязаны меня взять в модельное агентство, потому что я самая крутая. Я занималась гимнастикой. А еще меня фотографировали самые лучшие фотографы Хайкла, И меня рисовали самые крутые фотографы Украины. Здравствуйте! И вы должны меня взять в это агентство, потому что я умная, красивая, самая лучшая. И вот эти вот кудряшечки сводят всех с ума. И еще я хожу на капуэру. Я вам нужна. Жду звонка. Сейчас я вас подкрашу. В общем, я красивая, модная. Что еще? Супер красивая, супер модная. Или я это уже говорила? В общем, жду, пока вы мне позвоните. Очень хочу ваше модельное агентство. Я ваша такая большая фанатка. Жду вашего звоночка. Здравствуйте, я хочу попасть в ваше модельное агентство. То есть я не хочу, а я точно попаду в ваше модельное агентство. Я красивая, я умная, я э, очень хорошая. Э, один звоночек одному человеку, я в вашем модельном агентстве. Жду звоночка. Здравствуйте, возьмите мне, пожалуйста, модельное агентство, потому что я самая лучшая, самая красивая. Мне так мама говорит. Ну, я вам сейчас покажу свою походку. Сейчас, секунду. Так, раз, два, три. Ой, сейчас, секундочку, я, я просто немножко нервничаю. Я з мамою все дома Сейчас. Все, ви мені берете, я прошла хорошо. Точно, точно, точно. Спасибо, що дзвоночка. Добрий день. Я приїхала із села Васяківка. Я сама гарна у мене на селі. Вся така гарна, вумна, як вудка. Все дуже гарна. А если он не возьмет меня, то я на вас всех своих коров, быкип, всех на вас понасилаю. Жду звоночки, папа. Мне кажется, я уже прошла этот кастинг, потому что я умею круто танцевать я самая влиятельная девочка этого города. И я жду вашего звоночка, поки-поки. здравствуйте, вы меня должны взять, потому что самая красивая, самая умная, самая добрая, самая нежная. И вообще все самое лучшее, что есть на свете, это я. Жду звонка. Здравствуйте, меня зовут Кристина, и я надеюсь, вы меня возьмете. Потому что я меня называют восьмым чудом света. И я надеюсь, вы меня возьмете. Пока. должны меня взять в модельное агентство, потому что я самая красивая, самая, самая умная. И, в общем, вся самая-самая. О, у меня есть такая история. Короче, мы с подругой пошли. Ой, извините, мне пора. Папа. -па. Здравствуйте. Бежала к вам. У меня бой. Короче, умею танцевать, петь. У меня есть еще братик Муратик, вообще классный. Короче, ходить умею. А если не возьмете, я ему позвоню. Алло, Муратик. Здравствуйте. Я очень хочу попасть в ваше модельное агентство. Но, к сожалению, у меня нету каблуков. Зато я умею ходить на носочках. Хотя я очень большая, но в душе я маленькая. Я очень люблю Микки Мауса и верю в единорогов. До свидания. Что с